Всем привет! Не совершайте ошибку при лечении кашля у ребенка. Очень часто родитель совершает ошибку, думая, что кашель у ребенка – это проблема, с которой можно легко справиться самостоятельно. Они просто отправляются в аптеку и покупают микстуру от кашля, не подозревая о том, какой вред она может причинить малышу. Большинство рекламируемых по телевизору лекарств от кашля – это отхаркивающие средства или муколитики. Основная функция этих препаратов – увеличение объема мокроты и делать ее более жидкой, текучей, что теоретически облегчает ее откашливание. Лечение кашля при бронхите, когда у ребенка насморк, кашель и повышение температуры – это заболевание верхних дыхательных путей. Зачем увеличивать количество слизи в легких, когда у малыша просто насморк или болит горло? Отхаркивающие средства иногда нужны при некоторых заболеваниях нижних дыхательных путей, бронхитах, воспалении легких. Они обязательно должны быть растительного происхождения. Детский кашель гораздо слабее, чем у взрослых. После приема отхаркивающих средств дети зачастую не в состоянии откашлять увеличившееся количество мокроты. Неудивительно, что во многих странах муколитики не рекомендуется давать детям до 5 лет, а назначать их детям до 2 – это вообще криминал. Чем лечить сухой кашель? Отлично подойдет сок моркови, обязательно свежевыжатый в пропорции 1 к 1 с молоком. Давать 4-5 раз в день. Также запаривайте чай из ягод калины. Помните, что эффективное воздействие на мокроту даже самыми современными препаратами невозможно без соблюдения 2 обязательных условий. Режим чистого прохладного воздуха 16-20 градусов и достаточное количество выпитой теплой жидкости. Следите за влажностью воздуха в комнате ребенка. Она должна быть 40-70%. Ведь душное помещение – самый простой способ организовать осложнение. А если вдобавок к этому заложен нос и повышена температура тела, шансы превратить банальную простуду в месячное лечение пневмонии максимальны. Необходимо отметить, что самолечение противокашлевыми препаратами может быть очень опасным. Кашель, как известно, не просто неприятный симптом. Это один из важнейших способов организма добиться очищения легких. Угнетение кашля может привести к скоплению в легких мокроты, что в свою очередь с высокой степенью вероятности может привести к бронхиту или пневмонии, к нарушению вентиляции легких и к другим неприятностям. Также их злоупотребление приводит к ухудшению работы печени и почек. Применение противокашлевых средств для лечения мокрого кашля противопоказано. Подавление кашля только усугубит болезнь, так как эти препараты способствуют оседанию мокроты. Банальная истина, но куда же от нее деваться? Не занимайтесь самолечением. Не кашель надо лечить, а конкретную болезнь, одним из симптомов которой и является кашель. Будьте здоровы! Всего вам доброго! Всем пока-пока!